Привет, уважаемый мой друг. Ну что ж, твой вопрос мы приняли. В чем заключается твоя проблема? Да, я говорил в прямом эфире, пытался разобраться в твоей проблеме, но связь у нас прерывалась, и поэтому, видимо, ничего непонятно-то и было. Хотя, не знаю, ты мне ничего об этом и не сказал так. Так, проблема твоя. Ты говоришь что у тебя разбился подвесной подшипник. Но почему-то я искренне сомневаюсь, что это именно он, потому что он выходит из строя очень редко. За мою историю езды ни разу подвесной подшипник я не менял ни на одной машине. Ну, потому что, в принципе, нагрузки на него нету, и никаких биений там, в принципе, нет. Там еще резинка стоит, и поэтому подшипник никак не повреждается, с моей точки зрения, друзья. Что ж, а что же за проблема у тебя? Ты говоришь что когда едешь по кочкам, у тебя слышен стук, да? Слышен большой стук. И ты думаешь, что это от вибрации, подшипник разбитый, вибрация, и отсюда такая проблема. Но, с моей точки зрения, это не так. Смотри, когда ты едешь по ровной, да, когда ты едешь в нагрузку, у тебя все нормально. Но как только у тебя впереди кочка, ты перед ней пытаешься тормозить, и в этот момент у тебя появляется стук. Это уже, это уже говорит о том, что это не подвесной подшипник, а это у нас крестовина. Обычно разбивается крестовина, которая находится около редуктора. Центральная крестовина редко разбивается, потому что, в принципе, у нее там никаких изгибов, ничего такого нету, и она просто с легкостью вращается. Так что, уважаемый мой друг, я думаю, тебе не нужно разбирать подвесной подшипник, нужно просто проверить крестовину. Но что ж, если вдруг все-таки у тебя вышел из строя подвесной подшипник, то я тебе примерно покажу, где, что и зачем нужно сделать. Во-первых, открутить два болта открутить. Первый, второй. Здесь у меня моя система. Она держит трубу на высоте. Держит довольно-таки хорошо. Конечно, она немного вибраций добавляет в салоне, но идеально. Так, что дальше? Откручиваем два болтика. Затем вот здесь это шлицы. Когда ты открутишь там две гайки, открутишь 4 гайки. Вот они 4 гайки, 4 болтика. Вот эти вот. Откручиваем 4 болтика. Нужно будет вытянуть весь кардан назад. Что я хочу сказать, я вытягивал его когда-то, поэтому его можно вытянуть. Я его вытягивал, кстати говоря. Машина была немного приподнята, и я его тянул через низ. Через низ, то есть ниже заднего моста. Вытянуть можно. Я вытягивал. Кстати, вытягивал на этой машине, но в тот момент эта машина мне еще не принадлежала, а принадлежала моему брату. И так получается, на редукторе 4 болтика откручиваем. 2 болтика, вот первый. Вот здесь это за пружиной, второй. Откручиваем. Ну и откручиваем вот этот вот. На всякий случай. И вытягиваем. Если не вытягивается, то тебе придется с мягкого соединения выкрутить 3 болта. Вот с этой вот железки скрепления. Их 3 раз. А там 2. Ну и там спрятался вон третий.
выкрутить их и вытаскивать все туда. Это проблемно. Желательно снять его, кардан наш шашлицов. Итак, здесь у нас все. Пройдем к нашему кардану, так сказать, и посмотрим, что там нужно будет тебе сделать. Наш кардан. Вот он, это родной кардан с нашей семерки. И вот мы видим, к чему приводит, когда не меняешь вовремя крестовину. Как раз вот этот кардан я и выдирал с машины. Но машина на тот момент не принадлежала мне. Вот наше мягкое соединение. Вот наши 3 болта. Гайки здесь у нас. Все это проблемно снимается, кстати. Желательно вытащить со шлицов. Вот шлицы. Когда будешь выдергивать наш кардан, в этом месте он должен выходить ровно, не под углом. Если будет выходить, например, вот так под углом, то ты его не вытащишь, ну или будешь долго мучиться. Итак, если ты решил заменить подвесной подшипник, еще раз повторюсь, он выходит из строя очень редко. И я, можно сказать, не встречал людей, у кого он все-таки выходил из строя. Знаю, Антон, мой друг, его менял, но не помню, чтобы он у него был в нерабочем состоянии. Итак, что тебе нужно приготовить заранее? А заранее тебе нужно будет приготовить все крестовины. И это не обсуждается. Задняя крестовина и вот эта крестовина. Почему? Потому что когда ты будешь менять подвесной подшипник, тебе нужно будет снимать вот эту крестовину. Вот у нас тут стопорные кольца есть, их снимаешь, все разбираешь, снимаешь эту часть кардана, и затем мы видим вот внутри гайку. Примерно под ключ на 27-24. Выкручиваешь ее, когда уже здесь уже все снял. Да, желательно сразу начать снимать крестовину не с этого, не с этой части, а вот именно вот с этой части. Здесь и здесь. Достаточно снять 2 штуки, чтобы попытаться вытащить крестовину с места и добраться до нашей гайки. Откручиваешь гайку, ну и затем вот отсюда, пробуешь выбивать наш подшипник. Упорный подшипник. Ну и затем ставишь другой подшипник, разумеется, новую крестовину, все новое и никаких проблем. Но еще раз напомню, очень редко они выходят из строя. Я не встречал в своей истории ни одного человека, у кого он выходил из строя. В продаже они есть. Если Антон напишет, сколько стоит, то напишет. Я не знаю, сколько он стоит. У меня их, видишь, на машине стоит 1, в запасе 1, и на 4 еще 1. То есть получается 3 штуки в запасе. Коробка передач, 5-ступка с 4 тоже в запасе. Это 4 резервная, 4-ступка резервная коробка передач на всякий случай. А случаи бывают довольно-таки разные. Всем до скорой встречи. Ну что ж, уважаемый друг, что я хочу сказать? Я хочу сказать то, что ни в коем случае не ставь старую крестовину.
которая стояла до этого. Заранее купи 2 новые крестовины, желательно с тавотницами. Ну и, разумеется, подвесной подшипник новый, раз уж на то пошло. Как все собирать обратно? Обратно собирать таким же образом. Как разбирал, так и собирать. Вот и все, дорогой мой друг. Если будут вопросы, мы обязательно с тобой их обсудим. И давай уже я скажу тебе номер свой. 8932 545 9779. Пиши мне в WhatsApp. Мы должны с тобой общаться, потому что ты уже довольно-таки долго находишься на моем канале и периодически напоминаешь о себе. Но что еще хочу сказать? Как-то в комментарии ты мне написал то, что тебе нравятся мои ролики, когда я ездию, как я ездию на машине по дорогам. Так вот, ролики такого содержания есть у меня в ТикТоке. То есть, когда ты мне напишешь то, что вот это ты, я тебе дам ссылку на мой ТикТок. И там ты получишь намного, другую часть моей истории. Там есть трактора, там есть все, друзья. Так что канал на ТикТоке только начинает жить. Так что всем, друзья, всего самого доброго, светлого. Берегите себя и своих близких. До скорой встречи.